Привіт, рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку найкращий астролог України та і всього світу Влад Рос. Вітаю, Владе! да, дорогі друзі. Да, все все збивається. Я теж ясно бачу. Іногда я завжди вам говорю, що о, значит, Джо Байдена немає ніяких шансів, он сайт. значит, в общем-то. с выборов и вообще он может даже в этом году умереть понимаете в чем дело потому что солярная стрелка до дома его смерти доходит как раз в сентябре-октябре месяце еще туда и заходит марс планета а, значит резких каких-то ситуаций да которая может его вообще устранить из жизни а по не тут не, не пуля будет лететь, как Дональда Трампа, и что я предполагал, я что предсказывал, что Дональда Трампа будет покушение его могут убить. А тут просто своей смертью Джо Байден может умереть, да, дорогие друзья. Поэтому, ну и самое главное, что я всегда говорю, что Украину спасет женщина, и мы ждем, что скоро женщина в Америке спасет Украину. Пам'ятаєте, ще колись мольфари казали, що Україна врятує жінка, але всі думали, що це можливо жінка-президент України, а це виявляється, може бути жінка-президент іншої країни? Я... Так ви це да, бачите? Так, да, да. да, дорогі друзі, я абсолютно в этом убеждені. Звісно ж, же, тільки жінка, зв'язана з Америкою, може спасти нашу страну. І вот. я присказував, що це може бути навіть значить. Не, не то, что мы сейчас слышим, да, и хорошие у Камалы Харрис гороскоп, но королевский градус у нее включается 20 октября в день ее рождения. А что а как быть, если вдруг ее не выберут сейчас? Потому что королевский праймерис у нее может не состояться, а может быть, только после 20 октября. Поэтому очень важно, дорогие друзья, с правильным положением очень важно встречать день рождения. Я всегда помогаю, где вам то место вам открыть для вас, где включается годовой соляр, поэтому ссылочка под описанием этого видео, где вы можете встретить свое день рождения. По вайберу, по ватсапу всегда со мной можно связаться. Ну и самое главное, я вот точно могу вам сказать, что мне вот даже вот, я, я считаю, что в полнолуние снятся вещи и сны. И вот прям понимаете, вот, на, вот инаугурация 20 января, и мне снится, что черный такой человек стоит, известный, похожий, значит, на Барака Обаму. А рядом женщина, его жена Мишель Обама. Поэтому, дорогие друзья, мой прогноз, по крайней мере, тот, который я видел во сне, и пока неизвестно время рождения Мишель Обама, она родилась, кстати, под знаком Козерога 17 января, да, и не очень хорошие звезды, по крайней мере, по Козерогу туда значит и на грани значит рыб и водолеи у нее находится Луна и Венера там у нее очень такая благословенная конечно если будет точное время рождения станет ясно тогда точно она будет президентом или нет но мне приснился пророческий сон что Мишель Обама именно та женщина которая зовется Мишель Обама имеет все шансы победить Дональда Трампа с его королевской комбинацией о чем я говорил еще значит четыре года назад вот сейчас на моем канале выйдет передача, возможно, прямо сегодня, где я сказал, где была запись моего предсказания, что очень легко может Джо Байден, вернее Дональд Трамп победить в 2024 году, если ему не помешает женщина. Mm -hmm. вот. а женщина может быть либо Камала Харрис, вот, либо в чем я еще больше убежден, либо это все-таки будет Значит, Мишель Обама, и я считаю, что а, вот так, такую паузу что сейчас делает а, ее муж, а, пока он не поддерживает Камалу Харрис. Посмотрим, дорогие друзья, в любом случае, цветная женщина сделает Украину счастливой. А, Влада, видите, как вы не только прекрасный астролог, а еще, и, как ясновидность, видите вещи сны, можете их трактовать. Да, дорогие друзья ты трактую сны, у меня на телеграм-канале каждый день выходит лунный календарь, и даже можно понять, как приснился себе пророческий сон, или это все бред Галиматья, мне приснился в 16-й лунный день, в полнолуние. Я вижу, что 20 января, день инаугурации, стоят почитаемая пара, да, то есть супруг Обамы, и Мишель Обама, вот это как бы такое. Ну, а 16-й лунный день, он всегда связан со светом, символ этого лунного дня – голубка, либо благодать Господь, Господня, либо мир, вот кто нам должен принести мир. И всегда в полнолуние, в 16-й лунный день снятся пророческие сны. Поэтому нужно всегда смотреть, что это там не четверг, не пятница, там не понедельник, а конкретное расположение планет. Но ну, я понял, что да, мне как бы дают знак свыше, что, скорее всего, может быть, если не не Камала Харрис, то точно цветная женщина Мишель Обама. Влада, вернемся повернемся до Украины. Сейчас стал очень модным выслев, якщо если раньше был такой популярный вислів, як как холодная война. То зараз дуже популярний серед політологів вислів Гарячий мир. Чи, буде підписані, чи будуть підписані будь-які мирні угоди, які, звичайно ж, змусять Україну віддати частину території? Тому що зараз це сплошно рядом. Ця інформація, дуже багато наративів в різні сторони, дуже багато і соцопитувань. Я вам хочу сказати, що українці розділилися майже 50 на 50, ну там 33 на 44, Але тим більше є люди, які підтримують все ж таки такі мирні договори. Що скажете ви? Ну, е первоксоціології не завірять, особливо во время війни, це абсолютно дезінформація. Тим більше, Социологи не спрашивали мнения воюющих сторон, то есть тех людей, которые у нас находятся на фронте. Между ними, между нашими военными, даже не было этого произведено. Ну а даже те, которые 40% за мир, или 44%... Нет, 44% против, проти чтобы... а 33% за то, чтобы подписать мирные договоры, чтобы подписать договор. Нет, я знаю точно социологию, 44% как раз за то, чтобы действительно идти на а, переговоры. О перемирие, да, это я точно знаю, дорогие друзья. Но из этих 44 процентов практически все, что мы должны идти на мирные переговоры по, значит, как бы по тем лекалам, которые есть у зеленского, понимаете? То есть мы не должны капитулировать при этом. Вот такая интересная ситуация получается. Но даже если мы пойдем на какие-то переговоры, то капитуляция может быть только у нас по одной причине: если действительно в Соединенных Штатах победит Дональд Трамп, у него прекрасные звезды, Юпитер – символ власти в знаке близнецов, под которым он родился, поэтому его может обыграть только женщина. Вот, я уже вам сказал, какая женщина, это даже может быть не Камала Харриса, а Мишель Обама, дорогие друзья, а потому что действительно сейчас Плутон находится на грани Козерога и Водолея, с одной стороны он помогал и некий Хейли, а Козерогу, да, на грани Водолея, и тоже на грани Козерога и Водолея родилась у нас, значит, Мишель Обам. Я знаю только, вот, Плутонская энергетика – это магическая планета, которая является мощью, и она даже сильнее, чем планета Юпитер. Власть, успех и большое счастье. Вы понимаете, стреляли в Дональда Трампа, я предсказывал, что его могут убить, и он миновал, миновал его чаша сия, потому что Юпитер – планета счастливчиков, в знаке близнецов, видите, и он как бы… Так вот, сдача мирных переговоры, сдача территории 30% пока обмолвился недавно Зеленский, что 30% идет о сдаче территории Украины на этих потаенных значит, переговорах. Я могу даже сказать, какие это территории. Хотят, как бы, Москва хочет, чтобы они полностью как бы, замирились с Украиной. Да? Сдачи Одессы, Николаева, Херсона. Значит, Запорожье, значит, Донецкая, Луганская, Харьковская область, то есть вся Новороссия должна отойти к Московской федерации. Да. Я по-другому не могу назвать. Московия хочет нас просто поделить, вот, а остальная часть Украины, чтобы не входила ни в НАТО, ни в Евросоюз и, в общем, никуда, понимаете, еще и разоружилась и чтобы еще ее наместник, например, Арестович сидел в Киеве. Понимаете, о чем дело? Вот так хочет Москва. Но этого, это может произойти только мир быстрый, внезапный, и быстро да, все решается буквально сразу после инаугурации. Если победит Трамп, во что? Я не верю, что это может допустить Мишель Обама, дорогие друзья. Если Мишель Обама, которую упрашивают все-таки вступить в гонку. И она пока не соглашается с этим. Не хочет она быть президентом. Но если ее все-таки упросят, она побеждает. Я вижу, это единственный человек, который может победить Дональда Трампа. Это еще раз повторяю, единственный человек, который может победить звездную комбинацию Дональда Трампа. Просто против мощи Юпитера, планеты власти, должна быть более мощный Плутон. Понимаете, в чем дело? С ее харизмой. Если она будет принимать участие в выборах, то шансов нет никаких у Дональда Трампа, он точно их проиграет, да, дорогие друзья. Поэтому капитуляция Украины откладывается, точно так же, как откладывается быстрое перемирие в октябре, в ноябре. Не слушайте никаких лысых гордонов, лысых гадалок вообще вот этого. Я считаю, человек, который вообще всегда всем лежит задницу, да, там всегда сидит на, деньгах Ахметова, вот до этого на деньгах Порошенко. Какая, какая, власть новая не приходит, тут еврей как бы перекрашивается и, значит, начинает работать либо за, либо против. Помните, как он мочил Зеленского в последнее uh -huh. время? Перед когда он сидел уже на, на, на деньгах олигарха Ахметова. Да. и как самые его, любимые, просто великолепные люди, это Ренат Леонидович Ахметов почему-то, да, а почему-то у него самый любимый человек Кучма, Друзья, значит, Сургисы из Киевского Динамо типа его это да, связано. Почему-то все олигархи которые ему платили деньги, все его любимые деятели. Uh -huh. Ну ладно, мы немножко отошли в эту сторону. Я в том числе говорю о том, что не ждите никаких никакого мира в этом году. Вас обманывают, вас разводят. И не верьте другим астрологам и тарологам, ясновидцам Единственное, что может Значит, горячая фаза в декабре на ретроградности Марса действительно закончится. Это можно ощущаться еще со второй половины ноября. Горячая фаза войны, кровопролитной войны, может на некоторое время заморозиться в связи с ретроградностью Марса. Марс ослабит, масса планета войны 6 декабря, а его уже стационарное движение начнется примерно вот такой, а замедленно с середины ноября. Вот действительно я вижу, что ноябрь-декабрь будет затухание войны, но никакого мира не будет. Тому не вірте в мислення влади. Влада, а чи не буде ворог лютувати э, знову в Україні, коли ми не будемо йти на їх умови? Ну, а що можуть нам пропонувати зробити? Далі будуть продовжувати знищувати наші енергетичні об'єкти, бити по електроенергії. Все, что они могут сделать, это вот в ноябре, в декабре, усиленно нас принуждать к капитуляции. Они видят, что мир может только быть с точки зрения капитуляции Украины. А как про, обмолвился Зеленский, что 30% территории они требуют. Они не только требуют Херсон, Николаев. Я вас разочарую, дорогие друзья. Они требуют все побережье практически, Черное море, где перекрывается остальная часть Украины. То есть мы фактически входим в финансовый штопор. У нас даже мы не сможем торговать через море. То есть наши танкеры не, с зерном не могут выходить потом, понимаете, никуда в море. То есть они хотят полностью от Одессы по Харьков, как помните там, э, ну это тот же самый нарратив, что был у Януковича в 2004 году, этот э, съезд, где на, это, должна была возгласиться Новороссия, когда э, Сьющенко участвовал в выборах и проиграл эти выборы. И помните, они все в Веродонецке, по-моему, Встречались, провели там даже, хотели референдум по отделению, значит, восточных областей Украины провести. Вот чего хочет на самом деле Москва. Я-то вам говорю, и не случайно Зеленский проговорил, что 30% хотят забрать территорию Украины. Не 18%, дорогие друзья, как сейчас. Сейчас 18% только враг у нас забирает вместе с Крылом, а хоть, хотят 30%. Не, ну это же... вот это же мир. Поэтому никогда не верьте никаким, вот тут у нас еще есть индийские астрологи, которые сказали, о, мы уже в сентябре победим, дальше будет мир, Украина будет, вот, ну, если вы понимаете, о ком идет речь. Там, Звычайно. В очках, с бородой, что-то просмотр у него резко упали в последнее время. У Влада Роса только растут. Поэтому... А у Влада Роса на канале Ясно Бачу тильки растут. Да. <реш> І на каналі Влада Роса, посилання на який обов'язково буде в описі цього відео влада. Зараз говорять, що расисти запаслися надзвичайно великою кількістю модернізованих дронів. Чи застосують вони найближчим часом їх проти України? Да, постійно розвиваються. Зараз вони модернізують свої нападіння вже на мопедах. Розумієте, яка модернізація нападіння на Україну. То есть мопеды, мотоциклы, они там галопом идут на наши войска, и наши просто не, убивают, не успевают их убивать дронами, понимаете, в чем дело. Поэтому там уже какие-то модернизации, ланцетов у них произведены, что ланцет уже э, сам цель, даже ему не мешает какая-то, значит, э, помехи электронные. да, то есть э, э, и действительно, они постепенно-постепенно это делают, модернизируют. Но если нам дадут американцы и англичане в следующем году, те дроны с искусственным интеллектом, с быстрыми возможностями, о чем недавно была статья Залужного опять, да, он опять uh -huh. пишет, что нам нужно абсолютно новое, модер модерновое оружие. То просто получится так, что э, вообще нам не нужно будет э, кого-то мобилизировать, да, украинцев, просто все могут сидеть за компьютером, направлять эти ланцеты, да, управлять ими, э, ну и потом э, те я, имею в виду дроны, не ланцеты, а дроны, да, которые украинские, они могут просто, рой дронов быть оснащен искусственным интеллектом и полностью может буквально за пару дней уничтожить всю российскую армию, которая находится на территории Украины. Если нам предоставят это ноу-хау, а я не знаю, то оно точно сейчас разрабатывается, оно уже есть в Америке. Если нам это и в Британии, и во Франции это делается. Но ну, американцы, они впереди планеты все. Если нам будет предоставлен ров рой дронов с искусственным интеллектом в следующем году, российская армия перестанет существовать. Просто мед в ухо, просто, разумеется. для уха. Я 16, в 16 не дадут, не дают, но я, дорогие друзья, вам хочу сказать, когда они говорили, что они нам дадут его летом, да, то на грани лета такие и это произойдет, август, сентябрь, месяц, бархатный сезон. А че правда, Владыш, что Рашка планует наступ на Европу? Ну, конечно, уже все говорят точно, что если сейчас ее не остановить, то уже услышали да, последнее, что сказал, что этот самый значит, министр внутренних дел или военный министр Германии, да, что надо готовиться к 2027 году. Также англичане заявляют, что Россия пойдет на них в 2027 году. Поэтому такая вот ситуация. Ага, да, ну, звичайно, а кто стоит? Мы срэ... их не, остановим. Если, не, мы не остановим, если мы их не остановит, то они пойдут дальше. А в их армии уже, если их, мы их не остановим и нас кинут, и нам подпишут капитуляцию, нам перестанут поставлять оружие, и Германия уже снизила нам военную помощь в следующем году с 8 миллиардов долларов до 4 миллиардов долларов. Если полностью нам перестанут помогать так называемые союзники я бы назвал бы просто европейскими, и американскими партнерами, потому что союзниками но их назвать э, очень сложно, особенно если они нам обещают уже два года в 16 понимаете? Но если действительно они нас сдадут, то украинские войска в составе Российской Федерации будут уже уйти и уйти идти на них, понимаете, чем? Ну но, я скажу, что не даже... будет, потому что у меня был пророческий сон и нас женщина спасет Украину. Ну, влада, на цій мажорній ноті ми будемо дуже надіятися, що і пророчі і ваші сни збуваються так само влучно, як і ваші астрологічні прогнози. Дякую вам, що виходите з нами на зв'язок. Дякую, що ділитесь своїми прогнозами із глядачами каналу. Ясно бачу! І нагадаю нашим підписникам, що з нами на зв'язку був найкращий астролог і не тільки України, Влад. Рос і до новых зустрічей на канале Ясно Бачу з Тетяною Гай.